Второй сезон Брэнсис на природе. Он сам не понимает, чего хочет. То моется, то присядет, то моется, то присядет. И он сейчас ждет папу. Брэнсис, ты делаешь сейчас маникюр. Брэнсис сейчас планирует идти в поле, чтобы найти там мышь и нахвататься клещей. Брэнсис, ты что, передумал идти в поле? Это мой второй кот Брэнсис, и он сейчас сидит недовольный, потому что мы сейчас ковыряем газон. Это мой кот Брэнсис, и он сейчас загорает. А сколько секунд? Еще это соседняя собака, ее зовут Лейла. Лейла, покажись нам.